Друзья, всем привет! Я такой сегодня просыпаюсь, захожу в телеграм-канал почитать новости и смотрю, что АПК-файл по обнове уже присутствует. Все игроки Android-устройств могут переходить туда, скачивать его и пробовать уже обновление самостоятельно. Но мы еще ждем, к сожалению, ждем. Игроки айфонов, игроки, которые хотят скачать обновление с Play Market официально, еще пока ждем. Я думаю, что по Play Market он появится немножко раньше, по App Store это будет намного позже, но тем не менее у меня уже есть скриншоты, и я сегодня хотел бы вам рассказать, что же все-таки будет в обновлении. Сегодня это будет не так масштабно, как хотелось, но хотя бы что-то я вам расскажу, ребят. Мы все долго и нудно плакали и писали, что разрабы, давайте что-то делайте в игре, придумывайте нам новые уровни, придумывайте нам что-то интересное, потому что уже скучно играть. Я достиг 100 уровня, куда дальше двигаться? Я прокачал оружие до 80 уровня. Я сделал древнелегендарную шмотку. Больше некуда идти. И, ребят, я уже неоднократно вам рассказывал, что я уверен, что скоро появятся мифические шмотки. И вот они появляются. Теперь можно сделать мифик и качать все до 120 уровня. Короче, очень много что разработчики нам предоставили. Мне кажется, что эта обнова где-то на уровне стоит с самой релизом этой игры, потому что столько всего они записали нам, столько всего они для нас сделали, что это просто космос. И, ребят, положение дел 100% поменяется. Будет новый топ по оружию, будет новый топ по всем шмоткам. Так что обязательно лайк, подписка, колокольчик, потому что контента будет очень и очень много. И эти все действия надо сделать, чтобы не пропускать ни одного ролика и быть всегда в курсе событий. А также в телегу, ребят, подписывайтесь, для вас это будет хорошо. Ну что ж, давайте начинать по обнове и поговорим именно про нее. Первоначально хотел с вами поговорить о том, что разрабы добавили две новые главы, сразу две, ребят. Это глава номер 30, расколотая бездна, 40 этажей в этой главе. Реально, это очень круто, что разрабы выпускают новые главы, потому что это всегда новые мобы. Потом эти мобы появляются на ферме. Ребят, ну это действительно космос. И я долго записывал для вас ролики по PvP режиму, в главы не ходил, так что скоро будет очень много прохождений главы. Ждите это. И, ребят, сразу еще 31 глава. Она называется «Подводный город». Здесь всего 20 этажей. Я так понимаю, что эта глава будет на уровне 16 главой или 24. Так что золота надо очень и очень много, фармить надо чем выше, тем лучше. Главы действительно очень интересные, я уверен, что будут новые мобы, потом они добавятся 100% на ферму. А ферма, ребят, это новое обновление, которое вышло вот-вот. И сразу после обновы, как вы заходите в игру, у вас открывается новая функция. Это функция арены монстров открыта. Бросайте вызов игрокам со всего мира, отправляя в бой монстров с фермы. Ребят, очень и очень интересно, потому что это новая арена, за которую нам также будут даваться награды. Вы видите здесь, что тоже будет какой-то рейтинг, какие-то сундуки с ключами новыми. Я думаю, что здесь можно будет доставать яйца для мобов, потому что я уверен, что дальше будет больше звезд, намного больше, не только 10. Соответственно, когда вы будете открывать эти сундуки, яйца будут падать. Чем больше сундуков вы откроете, тем лучше. От рейтинга будет зависеть то количество ключей, которые вы будете получать. В день можно проводить 3 катки. Таким образом, вы будете подниматься в рейтинге. Вау! Класс. У нас теперь не только арена в PvP, но еще и арена с мобами, с боссами. Но это очень и очень прикольно. И как это все выглядит? Вы когда заходите в битву, да, у вас есть какое-то определенное количество мобов. Но вы видите, что звезды не считаются, а считаются только вот эти вот квадратики. То есть вы можете взять, например, 2 босса и 1 моба. И если у вас действительно прокачаны хорошо мобы или боссы, вы будете выигрывать. Давайте сейчас посмотрим на видос, который мне прислали ребята, как это все происходит. Вы, соответственно, выбираете моба, вот они выбраны, и они атакуют друг друга, то есть противников, да. Смотрите, видно сразу, что действительно боссы намного сильнее, чем мобы обычные, и просто разносят. Здесь тоже будет играть очень большую роль звезды. Остается вынести 2 мобов, и получается, это победа. Ну и, соответственно, как с PvP, вы будете подниматься в рейтинге, где будете получать ключи. Дальше вы будете получать кубки, за которые вы будете подниматься, соответственно, в рейтинге и таким образом получать ключи для дальнейших открытий сундуков.
И я не исключаю то, что в дальнейшем у нас будет не 10 звезд у мобов и боссов, а намного, ребят, больше. Для таких игроков, как я уже столкнулся с проблемой, что у меня просто-напросто нету яиц для того, чтобы выводить их. Соответственно, они мне нужны, и это действительно очень будет круто получать их вот таким вот образом. Образом побед на PvP-арене мобов и боссов. Так что это класс. Блин, я даже не знаю, с чего начинать дальше. Наверное, поговорим про нового героя. Это Айрис, ребят. Ну, реально прикольный герой. Я смотрю, что ХП действительно очень и очень много. Мне кажется, что это может быть новая имба. И вы видите, что у нее за описание навыка. Это повышение скорости движения и уклонения. При каждой дальней атаке есть шанс выпустить дополнительный снаряд. То есть в ПВП это будет просто космос. Вот вы представьте, вы стреляете одним снарядом, а следующий, например, выстрел у вас идет двойная стрела. То есть, ну я не знаю, это просто новая имба, наверное. Я буду тестить ее по-любому, как только открою, друзья. Это очень и очень круто. Прям мега. Ну и давайте посмотрим на нее в пробной версии. Смотрите, она с 4 копытами, да, ну, выглядит классно, бегает, в принципе, быстро. Вау, мне нравится, мне уже нравится. И смотрите, раз снаряд вылетает и двойной. Блин, это просто пушка, ребят. Я думаю, что это будет имба. И собирать этого героя надо 100%. Ну а теперь, ребят, запаситесь терпением. 120 максимальный уровень персонажей. 120 максимальный уровень героя. Это просто пушка, я не знаю, что сказать. И самое интересное, что их всех надо качать, потому что у всех персонажей появляется All Heroes. Соответственно, все герои получают бонус. Я не знаю, сколько надо золота. Это просто, вот у меня нет других слов. Золота надо очень много. Теперь еще больше надо фармить, ребят. Потому что все герои дают бонусы, и чем больше у вас бонусом, тем намного сильнее герои. Даже Атрея надо прокачивать. Офигеть, просто офигеть. У меня нет слов, ребят. Теперь, как говорится, алдам фармить не перефармить, а новичкам просто, я не знаю, как они это все будут достигать. Тем более, ребят, во все остальные слоты добавились камни, самоцветы. Теперь и в книге есть самоцветы, и в браслете, и в амулете. И вы можете посмотреть, насколько они будут крутые. Есть некоторые, которые дают защиту от урона спереди, сзади, атаку, плюс 10% хп. Вау. Ну реально, обнова просто космос. Надо очень много задротить, наверное, сейчас, чтобы достичь чего-то. Но это действительно очень круто. Я еще сам не могу попробовать это обновление. Мне присылают скриншоты, я смотрю на них, делаю какие-то выводы. Я думаю, что это для вас полезно. Ну что ж, двигаемся дальше. И это еще не все плюшки, которые приготовили нам разработчики. Теперь за ковку рун можно и дальше получать бонусы. Вы видите, 1000 ковок рун вы делаете и получаете за каждые 50 какой-то бонус. И во всех слотах вы можете получать бонус. Соответственно, я думаю, что 30 тысяч атаки — это только начало. Ребят, это очень прикольно. А следующее, о чем я хотел поговорить, и грустно, и круто, потому что добавили нам таланты, ребят. Сейчас максимальный уровень талантов составляет 201, но золота надо прям очень и очень много. Вы можете обратить внимание, что у некоторых ребят уже 108 уровень. Они получили это благодаря тому, что они просто после сотого играли. Разработчики таким образом дали некую компенсацию. Но собирать золото для того, чтобы прокачать все таланты, а я напомню, что 201 уровень это максимальный сейчас, и 120 уровень максимальный как героев, так и самого персонажа. Ну, короче, это просто золото надо много-много-много. Теперь собирать, не насобирать то количество, которое нужно по факту. Ну и теперь самое основное и самое интересное, это то, что в игре появляются мифические навыки плюс мифические шмотки. Мифическую шмотку можно сделать путем слияния двух одинаковых древнелегендарных вещей. Например, древнелегендарное кольцо быка плюс кольцо быка такое же, и у вас получается мифик. И, ребят, я вам скажу так, что топ будет полностью обновлен, как и в оружиях, так и в других шмотках, в кольцах, в броне и так далее. Потому что вы видите, что разработчики много чего убрали с бонусов, которые давалось. Плюс новые бонусы появляются. Короче, тут надо просто-напросто все пересматривать, все перепробовать и тогда уже делать какие-то выводы. Скоро будут разные новые топы. Ребят, еще раз говорю, подписывайтесь обязательно на канал, ставьте большие пальцы вверх. Там показывайте свою активность, комментируйте, но это реально очень круто. Игра развивается, и она будет становиться еще лучше. Много чего добавляют, теперь просто год играй, не переиграй.
Так что обязательно все это делайте. Ну что ж, таким получился ролик. Я надеюсь, что действительно было всем интересно. Дальше, друзья, будет больше. Я буду играть в различные главы, проходить, играть в ферму мобов, боссов. Ну, короче, все будет очень-очень круто. Так что вам всем спасибо за просмотр. Лайк, подписка, комментарий. И до скорых встреч. Пока-пока.